Как завещал мне Отец мой, что? Не слышу, зал. Что Бог, что Иисус завещает нам? Это потрясающие, это невероятные слова. Бог говорит, Он завещает нам царство. Бог завещает нам царство. Я завещаю вам царство, как Отец мой завещал мне. Что имеется в виду здесь? Бог говорит, Иисус говорит нам, я ухожу, я уже пришел, отдал свою жизнь за вас, и мое время пришло уйти с этой земли. Но вы будете здесь на земле, и то, о чем должна быть ваша основная забота должна быть только об одном, чтобы мое царство, царство Отца моего, царство Бога, чтобы она пришла сюда на землю, как на небе. Он говорит, я пришел восстановить царство. Потому что царство Божье было потеряно в Адамском саду, в Едемском саду, когда Адам и Ева согрешили. Они согрешили, и царство Божье, слава Божья отошла от земли. Люди упали, и мы начали мучиться в грехах с того времени. И Иисус пришел, чтобы вернуть нам рай. Ради чего Иисус пришел? Чтобы вернуть нам рай. Послушайте сюда, братья и сестры. Иисус не просто пришел, чтобы мы попали на небо. Небо это будет потом, когда мы умрем. Но Он пришел, чтобы, спасти нашу душу, чтобы если мы умрем, мы попали на небо. Но до того, как нам идти на небо, Он говорит, вы оставайтесь здесь на земле, и я вам тут на земле даю ответственность за мое царство. Что это обозначает? Делайте так, чтобы во всей сфере жизни, по всей земле, политике, в экономике, в средствах массовой информации, делайте так, чтобы пришло мое царство, как на небе, сюда на землю, во всей сфере жизни. Я завещаю вам ответственность за царство Божье на земле. Вы должны сделать землей раем. Вы должны превратить землю во что? В рай. Превратить землю в рай. Вот почему надо идти в политику. Если мы носители Царства Божьего, если мы, кому грехи прощены, кто узнает принципы Царства Божьего, не пойдем и не принесем Царство Божье, Божий порядок, Божьи воли, Божья святость, Божья справедливость, Божьи принципы и идеи. Если мы не принесем политику, никто не принесет. И это значит, что люди, неверующие, мира сего, у кого другие убеждения, у кого на первом месте эго и эгоцентричность своего, они займут это место, и вместо того, чтобы они утверждали интересы Бога, любви к ближнему, они будут искать своего за счет других. И поэтому мы должны идти в средства массовой информации. Потому что если мы не пойдем в средства массовой информации, люди возьмут неверующие средства массовой информации, держат его и будут использовать его только на то, чтобы пропагандировать свои личные эгоистические интересы, и те благие дела, которые творятся в обществе, они будут умолчать об этом. Вы представляете себе церковь, что мы в этом городе находимся 10 год. Все знают, что мы здесь есть. Все знают, что мы не политическая организация. Знают о благах, которые мы несем в это общество. И ничего не говорят, как будто вообще ничего не происходит. Как будто еще и преследуют, еще и говорят отрицательно. Сколько людей умирают от наркотиков? Сколько детей погибают? 1 миллион наркоман. Они знают, что здесь есть выход. Люди вылечиваются здесь, но никто об этом не скажет. Тем более по телевизору. Мы даже хотим за деньги, чтобы нас показали. Даже за деньги. Почему так? Потому что дьявол держит. Потому что эго держит. Потому что мир держит. Мамона держит. Люди, потому что мы верующие не пошли туда, на вам и не верующие их захватили. И буду пропагандировать не то, что вам надо, или Богу надо, а то, что им выгодно.
И поэтому получается, что если мы, верующие, не будем активными во всех сферах жизни, чтобы принести туда Царство Божие, и мы не будем бороться за интерес Царства Божьего, чтобы земля стала раем, чтобы земля во всех сферах общественной жизни была воля Отца Бога, Его порядок, Его справедливость, чтобы она пришла во все сферы жизни. Если мы это не сделаем, получается, что мы не служим Богу. Служить Богу как раз надо именно тем, что мы боремся за то, чтобы Его порядок, Его воля, Его царство пришла во все сферы жизни. Еще находятся некоторые верующие, которые говорят: а зачем нам это? Потому что ты недалекий, извини. Библию читать надо. Иисус, первый революционер. Он пришел, он покинул небо. Там ему было классно, там хорошее. Но небо, это небо, там рай. И он оставил этот рай, чтобы пришел сюда на землю, здесь, где жуткое условие, чтобы менять порядок на земле и улучшить время, улучшить землю, чтобы улучшить обстоятельства. Он не может равнодушно смотреть на беспорядка, на разрушение, на издевательство дьявола над людьми, на издевательство людей над другими людьми. Поэтому он покинул небо, отдал жизнь, чтобы что-то менять. Как мы можем быть равнодушны, если он жизнь отдал? Что мне может быть жал? Он с болью в сердце, со слезами в глазах, когда он уже должен покинуть землю, просит нас, умоляет нам и говорит: ребята, послушайте меня, я ухожу. Но вот, за что мое сердце болит? За что я пришел умереть? Царство. Чтобы порядок Божий, Царство Божие, которое на небе, принести чуть-чуть его от капелька его сюда на землю. Вот ради чего я пришел. Поэтому вы, мои представители, вы уже вкусили это царство. Ваши грехи прощены. Вы увидели другой мир. Вы вкусили радость. Вы вкусили мир. Вы вкусили исцеление. Вы вкусили, что значит с Богом жить. И теперь это царство, которое я принес, я завещаю вам. Боритесь за это царство. Утверждайте это царство. Постанавливайте это царство, пока порядок, царственный порядок, не придет во все сферы жизни. Но дьявол нас с вами сбил. И как дьявол нас сбил? Он сбил нас ног, вы знаете чем? Тем, что он начал нагрузить нас своими личными проблемами, столькими, что мы забили за порушение Иисуса, и теперь мы только к Богу ходим, только чтобы лишние свои какие-то проблемы решать. И этими личными нашими проблемами он закрывает, ослепляет нас, чтобы мы не занимались более высокими, человеческими, более возванными, высокие, но стремление Бога в том, чтобы принести его порядок. Не быть майбуже, то, что с нами вокруг нас происходит. Действительно, брать ответственность за свою землю, брать ответственность за свою страну, брать ответственность за те сферы жизни, где Господь наделил вам таланты. Ведь что такое талант? Что такое способность? Если Бог дал тебе талант зарабатывать деньги, это значит, это есть твоя земля. Это есть твоя земля. Это значит, в эту землю, бизнес, ты туда должен принести Царство Божие. Ты там должен постараться принести Божий порядок. Если у тебя талант петь, значит, именно в эту землю тебе надо принести Царство Божие. Я включил телевизор недавно. Я искал политическую рекламу Леонида Михайловича, так и не попал. Но попал на другую передачу. На что я попал? Я попал на какие-то звезды российские. Приехали сюда, в Украину, и начали выслушивать украинцев, как поют. Я не знаю, как народный что-то, артист или как. Да, народный артист. И они начали слушать, как люди поют. Я говорю, и разные тысячи людей там проходят, чтобы слушать, как поют. И я говорю: Боже мой, где Головко Наталья, где наши Мария
Ili Marina, Adoska, gde, Anita, gde, Devoshkina, Devo tati sospre blisnise, alai, Shivoa nini hodia tuda. Eta miskaya konkurs, eta miskoi konkurs. Miskoi konkurs, miskaya konkurs, pa eta mini idiom tuda. Isn't it? Dumat nada. Gdzie живешь, ты что, на небе живешь? Я не видел, ни одного верующего конкурсанта на эти народные, это самое, артисты. Чем вы готовите, вы пастыря, кого вы готовите, куда, чем вы занимаетесь? Не понимаю абсолютно. Почему у нас нет людей на УТ-1, на УТ-2, на Интер, своих? Потому что мы в церковном телевидении будем заниматься. Вот почему нас будут продолжать называть сектантами. Я уже сказал, все, если старые не пойдут, мы будем молодежь поднимать. Все молодежь, кто меня слушает. Если вы хотите поступить в институт, вы должны посоветоваться с нами, со мной. Стратегически надо поступать. Нам надо напослать детей наших на институт режиссерства, институт редакторов, на журналистику, на телевидение, на все, чтобы через 10 лет, когда они уже закончат, все ключевые места будут только верующие там стоять. Пускай весь курс будет верующий. Вы понимаете меня? Стратегически надо мыслить. Уже сейчас нам надо начинать готовиться к этому. А что еще, я еще слышал новость, что в Киеве, на Украине будет после победы Руслана будет это конкурс Евровидения, и что уже открыли для всей страны, чтобы все, чтобы определить, кто будет представлять Украину следующее. И что только один человек заявку подал пока сюда. И я говорю, Боже мой, а где наши девушки, где наши братья, где здесь себя прыгают с героизмом занимаются. А тебе иди попробуй, ты что, не веришь Богу, что Бог тебя даст выиграть? Надо дать заявление, тем более, что они берут заявление от всех. Не только от профессионалов, от всех, кто в себя уверен, кто хочет. И слушают все, как поют. И не только в области музыки, не только в области это самое, братья и сестры, мы не можем быть пассивными дальше. Это грех против Иисуса. Он принес это царство, и поэтому говорит, слушай, я вам поручил это царство, вы теперь утверждайте его вместо меня. Я умер ради этого царства. Пожалуйста, вы теперь понесите это дальше. Не дайте мою смерть быть напрасно. Не дайте мою жертву быть напрасно. Понесите, живите мою жизнь. Мы должны жить и поступать, как бы сам Иисус живет в нашей плоти. Ответственность за восстановление земли лежит на нас. Ни на политиков, если они не верующие. Ни на бизнесменов, ни на министров. Ни на кого угодно, ни на президентов, если они не верующие. Они уже пытаются его решать сколько лет. Всю жизнь. Только люди, которые имеют Дух Господень, которые имеют Бога внутри себя, могут понять Божьи принципы через Библию и постановить его порядок. Он говорит, я завещаю вам царство. Я завещаю вам царство. Большая ответственность. Послушай еще раз. Завещаю вам царство. Это значит, завещаю вам Украину. Завещаю вам Украину. Берите ответственность за Украину. Бери ответственность за твою землю. Бери ответственность за молодежь. Если ты молодой, начни молодежную организацию. Давайте начнем молодежную организацию. Общенародную, национальную. Будем собирать стадионы. Бери ответственность за землю. Если это женщины, давайте начнем женские организации. Будем собирать стадионы, толпы. Ничего нам не мешает. Церковь есть. Я буду поддерживать вас. Давайте это сделаем. Не я должен это делать. Каждый из нас должен брать ответственность за хотя бы одну какую-то сферу жизни. Мы с вами призваны быть восстановителями земли. Now, восстановители земли. Восстановители земли. Мы призваны быть кем? Восстановители. Моя последняя книга так и называется. Я написал книгу как раз ради этого. Чтобы побуждать людей к активности. Где она? Принесите мне все мои последние 3-4 книги.
Последняя книга «Восстановители земли». Все мы должны это считать. Вы должны увидеть себя как инструмент в руках Бога. Я буду возрождать Украину. Не жду СДПУ, не жду коммунистическую партию, не жду блок Ющенко. Я послан от Бога. Я его сын. Я его дочку. Спорт. Спортивные организации. И другие сферы жизни. Это моя судьба. Откройте, пожалуйста, Откровение, книгу Откровения. 5 глава. Вернее, сначала давайте откроем Откровение, 11 глава. Вы увидите что-то там вообще. Потрясающие вещи. 11 глава Откровения. Нашли? 15 стих, давайте будем считать. 11 глава, 15 стих. И седьмой ангел вострубил, и раздались на небе громкие голоса. Now, что на небе говорят? Что на небе говорят? Давайте будем читать дальше. Чего ждет небо от нас? Что Бог Отец ждет? Что Бог Сын Иисус Христос ждет на небе? Что Дух Святой ждет? Что ангелы ждут? Посмотрите, это 15 стих дальше. Раздались на небе громко голоса, говорящие, царство мира соделалось царством Господа нашего и Христа Его. Now, это желание Бога, это желание Духа Святого, это желание ангелов, это желание Христа, чтобы царство мира соделалось царством Бога нашего и Христа Его. Написано, ангелы в конце, когда уже мир приходит к концу, возрадовались, кричали о том, что, слушай, наконец-то земля, царство мира стало царством Христа. Праведность восторжествовалась, правда победилась, справедливость восторжествовала. Это все, что ждет небо. Чтобы посредством церкви, чтобы церковь сделала этот мир, царство этого мира, коррупции, убийства, заказных убийств, извращения, проституции и всякой гадости, наркомании, алкоголизма. Небо ждет, чтобы царство мира сего проходило как можно быстрее и чтобы утвердилось на его место царство Бога нашего и Христа Его. Это вот, что Иисус пытался нам сказать, когда Он уходил. За это Он и дал нам ответственность. Чтобы, пожалуйста, сделайте, чтобы царство мира этого стало царство мое. Я поручаю вам царство. Я завещаю вам царство. Пожалуйста, сделайте, трудитесь, учитесь. Но прилагайте усилия, чтобы царство мира сего соделалось царством Бога нашего и Христа Его. Потому что за Него Он умер, за Него Он пролил свою кровь. Не просто за то, чтобы мы индивидуально спасали, чтобы мы спасались индивидуально. Даже если здесь 5 миллионов будет сидеть в этом зале, это еще недостаточно. Нам надо охватить все сферы жизни, все детские сады, должны получить истину Слова Божьего, покаяться, оставить колоться, оставить курение, оставить какие-то вещи, которые не идут туда. Но все школы, все институты, люди должны видеть свет. Это Божья мечта. Слушай, ты часть того, чтобы продвигать Божью мечту вперед, или ты не участвуешь в этом. Поэтому, когда я вижу людей, как пастор София, как Леонид Михайлович, как другие, которые идут брать ответственность за политику, за экономику, за молодежь, за школы, за институты. Вы знаете, это герои, не только мои, это герои Бога. Иисус гордится им. Как насчет тебя? Бог гордится тобой? Или ему стыдно, что Он тебя спас, а ты забил за Него? Он тебя искупил, отдал жизнь за тебя, а ты запнулся на свою собственную какую-то жизнь. Братья и сестры, мы должны быть революционерами.
ni polityczne, tylko a вот общественное, такое моральное, духовное, возрождение несущее в народ Божий. Он говорит, небо кричит, чтобы царство мира сего. Потому что царство мира сего надоело. Вы знаете, я начинаю, вникать в некоторые вещи, потому что разные люди приходят в церковь. То, что я слышу о том, как мир этот устроен, и не только на Украине, вообще, это мне демон. Иногда я не могу спать по ночам, я говорю, Боже мой. Просто мне просто трясет, мне просто ужасно плохо от вещей, которые я слышу. Что происходит в этом мире. И я говорю, Господь, но я, слыша это, ты мне не даешь на просто так случайно. Это потому что ты хочешь, чтобы я, как твой представитель, принес сюда изменения. Сегодня я был в одной из наших церквей утром. Один грузин, пока, его брат, он из Москвы. Он мафиозный, грузинский мафии из Москвы. И он слышал, что его брат попал ко мне в церковь сюда. И ему донесли туда, что он куда-то попал. А тот тоже сделал свой бандитизм, и оставил группировку. И пошел на работу. И он говорит, какое издевательство, куда он попал? Какой-то Sunday. И приехал с оружием. Приехал, чтобы меня снять голову, сказал. То есть он говорит, я его уничтожу. Он говорит, это для меня не проблема. Мы заказываем, ребят. Он говорит, это наша работа. Мы, всю жизнь это и делали. Он говорит, чтобы моего собственного брата закодировать и сделать его глупцом, что он не работает не может. Он думает, что это работа, когда бандит, что он не работает, он пошел куда-то грузчиком быть. Он говорит, мой брат? Он говорит, все, я этого Sunday, он уже все, он уже не жилец. Что Sunday уже не жилец. И приехал сюда, чтобы он сам рассказывал. А я даже не знал, и его брата в глаза не видел. Оказывается, что этот брат его уже действительно 2 года к нам в церковь ходит, но не сюда в центральную, а в нашу дошерную церковь. И действительно он покаялся искренне, Георгий, грузин, и оставил здесь мафию ихнюю, и пошел работать на стройке. А для этого брата это оскорбление. Он говорит, это Sunday, уже все, он не жилец. Но когда он сюда приехал, вы знаете, что случилось? Бог жив. А я не знал, я себе хожу. Я даже не знал, что кто-то мог такие вещи. Но это не первый раз, постоянно такие истории. Но это свежее, что я слышал. Сколько сегодня, почему я вам рассказываю. И потому что они не понимают, мир этот не понимает нас. Вы думаете, что я делаю хорошее дело, да? А некоторые, наоборот, думают, что ужасный человек, он мешает нам. Потому что порядок мира надо менять. Он думает, что он делает, что я мешаю, что я что-то натворил. Короче, когда он приехал уже, чтобы наехать сюда, в тот день, когда он хотел сюда приехать, чтобы стрелить, или снять голову, как он сказал, его прихватило сердце. Его сердце так прихватило, что он не мог ходить. Ему скорая помощь, но приступ у него был, инфаркт. Он уже терял сознание. И в это время его брат стал над ним и помолился, даже до того, как скорая помощь приехала. И Бог его воскрес. Сила Божья пришла на него. Помазание Бога пришло. Не бойся никого. Не бойся никого. Не важно, кто сейчас держит свою землю. Не важно, кто сейчас контролирует. Может быть, Бог тебя призвал войти в экономику. А эта мафия держит. Не бойся, если это твое призвание. Если Бог тебе говорит идти туда, Бог уберет всякие препятствия. Если Бог тебя послал идти в банковский мир, не бойся, какие там киты. Это не твоя проблема. Иди верою, и ты увидишь, какие чудеса Бог будет творить. Если даже тебе буду угрожать, как я могу идти на средства массовой информации? 1+1, кто его держит, Канада, УТ1, Интер, я туда не пробрался. Тебе не надо пробраться туда. Ты только начни что-то делать, трудись для Господа. И ты увидишь, как Бог сделает тебя из хвоста, сделай головою, из последнего сделай первым. Если мы можем только брать ответственность.
as nashimi prigradami, snashimi no problemami ili temi katorim budu meshat. Puskai bog rasbirios. Etajiri perveras. Ion karoche. Perejisi lubojo ipakaosa. Isa musholi svoye brigade tam Moskwe. Yetani perveras. Adin shalovek prepadali yamu krishene vod noi. Ion yagor kak ve suda papali v cerkov. A on govori ja prišao suda s banom, benzinom i spišku. A kanistrom, da. On govori ja už ablil, ni zdaj smo bili tak dat, v tom zdanje. On už ablil vokruг Leningrada, mi bili. Letova zala. I on govori ja pajdu, посмотрю на него, ну герой. Он смеется, он пьяный был. Он говорит, посмотрю на этого негра, что он рассказывает. Давай, твоя последняя проповедь, прочти. И говорит, считай. Он говорит, я смеюсь. Я говорю, ну, ты уже все, попал негр. Он говорит, послушал. Что ты не понял? Говорит, я пьяный, я начну трезветь, говорит. Что происходит со мной? Я трезвею. Говорит, я начну слышать то, что он говорит. Он говорит, как я только что мысли эти слова, как там меня конструны пленили, я начал рыдать. Прибежал вперед, свой канистру дал жене, ну, потому что, почему он хотел это самое, он говорит, что жена ходит на ночное, что жена спит с негром, ну, потому что на ночное жена, что ты у меня отобрал жену, ты это самое, потому что ему донесли, что по пятницам, тогда только по пятницам у нас было ночное, что прыгают на друг друга там, ну, потому что танцуют, они прыгают на друг друга, и я все, это негр, ты на кого меня променил? На негра ты все, уже все, ты и твоего негра мы вас заждем вместе. И он говорит, я пойду, посмотрю, как они прыгают на друг друга, и смотрю, как он рассказывает, все, это уже твое последнее. Вот слушаю, вот слова начали сыплять, сыплять. Пришел, покаялся, и теперь служитель в церкви. Жив Господь. Жив Господь. Жив Господь. Братья и сестры, я же никто. У меня же ни силы нету, ни влияния, ни власти, ничего. Только обыкновенный негр, который решил утвердить и продвигать Царство Божие. Если ты будешь принимать ответственность за Царство Божие, все. Небо начинает брать за тебя ответственность. Кто-нибудь слушает меня или нет? Я говорю, небо начинает брать за тебя ответственность. Небо начинает брать ответственность за тебя. Давайте возьмем эту обязанность на себя. Ответственность на себя. Даже если вам 50 лет, давайте пойдем учиться. Даже если вам 60 лет, давайте пойдем учиться. Что-то делать, чтобы улучшить себя, чтобы подготовить себя, чтобы быть готовым, чтобы мы могли брать ответственность. За царство. Он говорит, я завещаю вам царство. И всякий, кто берет ответственность за царство, Бог его не обидит. И он не даст ему быть в обиду. Потому что в это же Откровение 5 глава 10 стих. Откровение 5 глава 10 стих. И представители Института восстановления, пройдите сюда на сцену. 5 глава 10 стих. И соделал нас царями и священниками Богу нашему. И мы будем что делать? Где? Представьте себе. Now, и соделал нас кем? Царями и священниками. Чтобы мы царствовали на земле. Now, что мы будем делать на земле? Царствовали на земле. Царствовали на земле. Царствовали на земле. Царствовали на земле. Бог соделал нас царями, чтобы мы царствовали на земле. Бог соделал нас царями. Но ради чего? Чтобы его царство утвердилось, укрепилось. Всякий человек, кто берет ответственность за то, что Господь, все, я перестаю жить для себя. Не хочу больше жить для себя. Я больше не хочу искать своего. Все. Я посвящаю себе тому, чтобы искать и продвигать твое царство вперед. Чтобы твоя праведность восторжествовала. Чтобы Господь, народ и земля познала своего Бога. Как только
что ты посвящай себе этому делу. Все. Практически это царство начинается с тобой. Бог начинает тебя дать власть и силу царствовать и главенствовать. Что может быть лучше? Посмотрите на меня. Вы правду говорите. Когда вы могли бы себе мечтать даже в мечтах. Еще 10 лет тому назад, или 15. Или когда вы еще не пришли в церковь. Или 20 лет назад. Вы могли бы мечтать, что когда-то вы будете сидеть в каком-то зале, негры какой-то будет вам читать лекцию, а вы будете в полдня сидеть и просто и конспектировать. Кто угодно, только не негры. Какое-то издевательство, да? А не важно, что вы думали, что вы верили, чего не верили. Если этот негр взял ответственность за царство, Бог начинает его продвигать. И покорять всех, кто хочет, кто не хочет, начинает покорять ему. Не потому что он такой негр, или он такой белый, или он такой большой, или он такой маленький. Потому что он Божью программу протаскивает. Потому что он проталкивает Божью программу. И Бог, он выше всех. И он поставит всех под собою. Попробуй брать ответственность за Божьи дела. И ты поймешь, что слушай, оказывается, что я не жил. Потому что ты начнешь жить. Осветишься. Ты будешь светить. Светущий будешь. Кто знает, за какую сферу жизни Бог его призвал. Кто призван политику, станьте все назад. Кто призван политику. Молодцы. Спасибо. Присядьте. Кто призван в экономику. В финансы. Финансами продвигать Царство Божие период. Станьте на ноги. Финансовый мир. Спасибо. Присядьте. Кто призван в сфере образования, институт, университет, школы. Станьте, пожалуйста, на ноги. Да. Вы будете герои, вы будете продолжать проповедь сейчас. Минутку. Кто призван в сфере, какие еще есть? Искусство. Станьте, пожалуйста, на ноги. Молодцы. Что еще есть? А? Что еще есть? Кто призван в медицину? Медицину или медицинки, спасибо вам большое. Каждый должен знать свое направление. Каждый кто-то где-то призван. У каждого есть дар от Бога. У каждого есть талант. Бог поместил что-то в вас. Вы куда-то призваны. Поэтому ради этого восстановители земли. Кто хочет быть восстановителем земли? Вот это ваша книга. Только что его написал. На прошлой неделе закончили. 200 страниц. Поймите сюда. Ради того, чтобы наша церковь не осталась сзади и не пропустила Божье порушение, Бог мне дал такой идею. Начинать церковь, начинать вместо просто библейскую школу, как обычно, во всех церквях библейская школа, семинарию и так далее, чтобы мы начали этот институт восстановления личности и преобразования общества. Институт восстановления личности и преобразования общества. Бог дал нам начать. Ради того, чтобы обучать всех нас, сделать нас готовыми идти туда в мир и брать ответственность за всякие сферы жизни. И потому что неподготовленными, мир, мы просто не одержим победу. Мир просто нас отфутболит подальше от себя. Поэтому институт этот существует уже, и уже у них второй набрали уже это самое, может быть еще наберут, если вы сегодня проснетесь. Да? Вот скажите мне, какие у вас направления, факультеты существуют. Какое бы направление бы вы не призваны? Вы послушайте сейчас, чтобы вы теперь уже написали себе, какой ваш факультет вам лучше поступить. Это всего лишь школа на несколько месяцев, на 9 месяцев. Не каждый день. Это как 2 раза в месяц. 2 выходные в месяц всего лишь. И это чтобы мы были подготовленными брать
ответственность принести Царство Божие во все сферы